Оскара за успехи и продвижение MLM, то есть сетевого массы. Я хочу попросить подняться его на сцену под ваши громогласные аплодисменты. Встречайте, мой друг Бронислав Храпкин! То, о чем мы мечтали. Мечтали еще 25 лет назад. Потому что 25 лет назад я был на семинаре Джима Рона в Америке. Именно в том месте, куда направляются наши топ-лидеры компании, просто лидеры, наверное, или топ-топ-лидеры. Именно там я услыхал о многоуровневом сетевом маркетинге. 25 лет. И сейчас я нахожусь здесь в состоянии, полнейшего счастья, потому что я вижу продолжение того, чего мы когда-то начинали. Мне 77 лет будет в этом году. Я у своей старшей дочери в Германии и у своих внуков, которые вам сильно завидуют. У них этого нет. Одному 25, другому 24. И они вынуждены заниматься всем, изучать много языков, по 6, по 7, все знают, но нет у них сетевого маркетинга и нету Oriflame. И они ждут, когда я приеду и привезу им этот Oriflame. И им не евреи уже вот здесь вот. У меня очень мало времени, но могу сказать несколько таких постулатов, на чем основывался. Во-первых, запомните, кто пришел. Надо здесь запомнить. Запишите себе белорусской государства, я еврейскую скажу. Через муки в радость. Вот вы должны пройти через муки в радость. Та радость, которая вот сейчас у тех людей, которые выступают. Потому что, когда мы здесь начинали, а это было 20 лет назад, уже 20 лет назад, мы мечтали о таком, о молодежном движении. И здесь присутствуют люди, могут подняться, те, которые в 2009 году мы организовали такую прекрасную в зале «Россия». Много было народу, все сетевые компании. Потому что у нас нету людей, которые нам помешали из других компаний. Мы не ищем конкурентов. Они нам, оказывается, партнеры. Все, что хорошо у них, мы забираем. И все, что хорошо у нас, мы забираем. Поэтому ищите не соратников, ищите соратников, а не единомышленников. Вот мы все время говорим одно и то же. Надо отойти от шаблонов, надо обязательно все время искать истину. И вот именно в сетевом маркетинге это возможно. Вы понимаете, я смотрю на молодежь, на нашу, как на продолжение дальнейшего развития нашей страны. Дальнейшее развитие – это сетевая организация общества. И мы будем, наверное, совершенно в другой ипостаси. Потому что, оказывается, многоуровневый сетевой маркетинг и компания, например, Oriflame, которая именно занимается продажами и рекрутированием, и она основывается на моменте, только касается боком сетевой маркетинг многоуровневый. Мы компания прямых продаж с элементом сетевого маркетинга. Придет время, когда мы будем заниматься, но это будет еще не скоро, нам надо подготовиться, что в стране будет многоуровневый сетевой маркетинг. Что надо знать? Знать, что здесь возможно все, если захочешь.
а захотеть вы можете, потому что лучшего еще никто ничего не придумал. Мы это знали уже 25 лет назад, и мы пришли сюда с другой компанией, которая искали эту компанию. Мы ее высчитали, мы ее выждали и пришли сюда. И стали людьми, которые вот это все организовали. Сейчас это очень, может быть, покажется, может быть, нескромным, но мы всегда думали о молодежи. И мы думали, сколько же людей у нас есть грамотных. И мы не говорили слово рекрутировать, мы не говорили слово продажа, мы говорили, будем потреблять. Мы не говорили слово рекрутирование или приглашение. А для того, чтобы приглашать, нужно уже сначала быть признанным и только потом востребованным. Здесь все надо думать о своем развитии. Спонсоры, ничему вас не могут научить спонсоры, никакие учителя вас не могут ничего научить, никаких институтах, академий, хотя мы их заканчивали, но оказывается, у них можно научиться, и поэтому от вас должен идти позыв, а мы открыты. Мы мечтали об этом, и сейчас самое главное для вас – это понять, что вы, если захотите, вы это сделаете, как делали уже десятки тысяч человек. Вы знаете, вы потом будете о себе вспоминать, как о людях, которые пришли и стали первопроходцами этого дела. Мы люди, которые, и вы все, которые пришли, мы только начинаем. Только начинаем. Как же происходит это? А это вот, как там говорили, фонарик, и пошел, и пошел, и пошел. Вот она в чем все дело. Мы люди, которые должны обратить наш народ в свою веру, веру в сетевого маркетинга. Вот это очень важно понять. Из того, что мы говорили всегда, вера, надежда, любовь, выкиньте какое-нибудь одно слово. Я выкину слово надежда. Я никогда не надеялся ни на кого. Только на свои силы. Все понятно? Поэтому дерзайте. Потому что, оказывается, все, что мы достигли, это пассивный доход в активную жизнь. Спасибо большое.